Дорогие ветераны, мы поздравляем вас с величайшим праздником, с Днем Победы, и хотим сказать вам всем спасибо. Спасибо, спасибо, говорю всем ветеранам, за то, что я живу, за то, что я вижу леса и поля, за то, что свободна наша земля. Когда в тишине вы читали письмо, лишь в мыслях представив родное лицо, спасибо за силу в той лютой войне и за человечность, спасибо вдвойне. Спасибо за тихий и мирный рассвет, дороже и правда, ведь этого нет. Узнали вы цену победы своей, когда при обстреле теряли друзей. Сейчас, преклонившись пред вашей слезой, спасибо скажу я, с открытой душой, за то, что свободно на свете дышу, за то, что под гнетом фашистов я не живу.